Аппарат лазерной сварки 4 в одном с пистолетом SQH 2000. Два варианта подачи проволоки: закрытой подачи проволоки и открытой подачи проволоки. Источник Райкус, чиллер Ханли на 8 литров. В комплектации с аппаратом входит шланг для подачи проволоки, набор сварочных сопел, защитные стекла, ключи, фитинги, заливная помпа всегда в наличии. Большое количество расходных материалов, как на лазерные сварки, так и на чистки, различные пистолеты, расходники для SQH 2000, для САПов. Все всегда в наличии.